Бывают ли романсы без слов? Слово «романс» возникло в Испании и означало исполняемую на романском, испанском языке светскую песню. Романсы стали настолько популярны, что почти мгновенно распространились из Испании по всей Европе. Попали они и в Россию. Разумеется, здесь они звучали не на испанском языке, но название сохранилось. Многие известные русские композиторы, такие как Михаил Иванович Глинка, Александр Порфирьевич Бородин, Модест Петрович Мусоргский, Петр Ильич Чайковский, Николай Андреевич Римский-Корсаков, Сергей Васильевич Рахманинов, Сергей Сергеевич Прокофьев и другие стали создавать романсы на стихи русских поэтов. Это подлинные жемчужины камерного вокального искусства. Романсы бывают трагическими, лирическими и даже шуточными. Но бывают и романсы без слов. Их поет инструмент, скрипка, рояль или виолончель, как бы подражающий человеческому голосу.